«Ах, мадам, вы пленительны, боже! Вы позволите руку, мадам? Заказал я отдельную ложу, чтоб никто не мешал нынче нам». «Ах, месье, помолчать вам не трудно? Я пришла слушать пение, месье. Нас заметят, вокруг слишком людно. Сядьте, слушайте, будьте как все». «Ах, мадам, успокойтесь, взгляните, здесь собрался весь общество цвет. Рядом с вами ни вор, ни грабитель. Что с того, что мы вместе, балет?» «Ах, месье, понимаю, известно, что между нами любовная связь. Но узнать мне, поверьте, нелестно, что на имя мое льется грязь». «Ах, мадам, улыбнитесь мне, ну же! Вас в обиду не дам никому. Кстати, здесь ваш супруг, и к тому же не похоже, что грустно ему». «Ах, месье, эту даму я знаю. Вот мерзавка, ни капли стыда. Мужу я отомщу, негодяю. Он запомнит сей день навсегда». «Ах, мадам, как же вы побледнели. Я просил, вам воды принесут. Может, лучше уйти в самом деле? Упадете сейчас, прямо тут». «Ах, месье, эта дрянь молодая. Муж, конечно, влюбился. Кошмар! Увезите меня, умоляю, поскорее, мой милый Жерар». «Ах, мадам, как вы меня назвали? Я за эти слова вас, мадам, увезу за моря и за дали, и себя целиком вам отдам». «Ах, месье, ваш восторг неуместен. Я немедленно отправлюсь к себе. Вы поможете мне. С вами вместе мы одержим победу в борьбе». «Ах, мадам, вам бы бить барабаны, в бой с улыбкой вступать на губах. Я орудий мести не стану, даже в ваших прелестных руках». «Ах, месье, провалились все пробы убедить вас помочь. Вы гордец. Что ж, прощайте, болван твердолобый. Я не сдамся, еще не конец». «Ах, мадам, мое сердце разбито. Думал я, что обрадует вас факт измены. Скажу вам открыто, служит он оправданием для нас». «Ах, месье, к черту домыслы ваши! Не воды мне нужно, а вина! Убирайтесь! Куда? Да подальше! Я желаю остаться одна!»